Не можу терпіти цю біль, не можу хромати, не можу ходити, а ходити хочу. До нас звернулася пацієнтка на повторну операцію по заміні кульшового суглоба, малоінвазивною технікою. Ніжка боялась. Операция пришла, прошла замечательно, уснула, проснулась, ничего не чувствовала после операционный период. Что для вас стало выдающимся моментом, когда вы сказали, что я готова и ты? Что можете сказать людям, которые живут с таким болем? С таким болем люди не живите, а когда только начинается, лучше сразу идите и не затягивайте. Вот что я могу сказать. затяните чем дальше, тем все будет хуже и хуже. Лечения от этого нет. Вам скажет любой врач и вам скажет любой человек, который через это прошел. А сразу идите. Лучше идите, оперируйтесь, и вы будете нормальным, здоровым человеком, нормально ходить. Дякую вам за гарный вид рук. Успешного вам и с швидкого